На очередной 28-й сессии Бердянского горсовета будут рассмотрены три проекта решений, касающиеся финансовой поддержки городским подразделениям силовых структур. Первым комиссия обсудила обращение городдела СБУ о выделении из бюджета 800 тысяч гривен для приобретения спецавтомобиля и оборудования к нему. Первый раз Сложные, потому что транспорт, который у нас есть, он уже 20 лет, он пешком приходится решать. Суть, суть, программы в чем заключается? Суть программы вот, – выделение средств на приобретение специального транспорта. Да. Ну, вопрос безопасности для города Бердянска, я думаю, все понимают, насколько он сейчас остро стоит. И мы видим результаты работы, Уверенного вам ведомства, и только в Бердянске, а по всей стране ну, работы наверняка много. Поэтому мы готовы поддержать, готовы помочь. Вы на только четко ну, должны дать понимание, потому что ну, 800 тысяч машин было ну, бы ни о чем. Поэтому всем депутатам будет интересно, если будет более подробная информация. Начальник городского отдела СБУ отметил, что в программу финансовой поддержки заложена сумма, рассчитанная по максимальным ценам. И что в процессе проведения тендерных торгов наверняка возникнет экономия. С просьбой о финансовой помощи в размере 300 тысяч гривен на приобретение спецодежды и горюче-смазочных материалов к городскому совету обратилось и Бердянское управление МЧС. В прошлом году мы выезжали по трое 1390 раз, 37 раза на, на сутки. Было потушено 390, 390 пожаров. За 4 месяца прошлого года было потушено 51 пожар, а в этом году уже 101. А финансирование службы к сожалению, Поэтому после, субвенции у вас тысяч, и это тот критический минимум, который нам нужен. 200 тысяч гривен на укрепление материально-технической базы мобильных застав просит у города Бердянский пограничный отряд. Аргументируя необходимость выделения пограничникам этих средств, начальник отдела обеспечения погранотряда Сергей Зайченко был очень убедителен. Щоб ви розуміли, за перше півріччя Державної прикордонної служби було складено протоколи на мільйон 200, 200 гривень. Які пішли в місцевий бюджет. Ну, Це фінансувати саме. Ви розумієте? Я думаю, що ця сума 200 гривень, що ми просимо, і це для охорони узбережжя нашого міста. Комісія піддержала обращення всіх трьох силових структур. отметив, что пока это только принципиальная поддержка. Для согласования проектов с планово-бюджетной комиссией Горсовета депутаты рекомендовали представителям силовых структур подготовить более подробные сведения о том, куда будут израсходованы эти средства городской казны.